светит. Дождь идет, метет снежок, неразлучный неразлучный. с тобою. Фотографы, не заходите вперед, фотографы. И любое нам не нравится. Не беда. Годочки наши. Лишь от старости не скрыться никуда. Утекли годочки наши, как вода. Лишь от старости не скрыться никуда. Помнишь? Помню. Маленькие жители огромной планеты. Мне кажется весьма странным, что сегодня, в начале 21 века, не было изученным это ужасное слово «брысь». Как меня вы отыскали? Я давно живу в подвале. Чем же я могу помочь? Оставайтесь, я не прочь. Как меня вы отыскали? Я давно живу в подвале. Чем же я могу помочь? Оставайтесь, я не прочь. Как меня вы
отыскали. Я давно живу в подвале. Чем же я могу помочь? Оставайтесь, я не прочь. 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 Бездомные коты и кошки, нет порою на следы и крошки. Даже если есть еда, все равно у нас беда. Все равно беда огромная, потому что мы бездомные, мы ведь жили не всегда в подвале. Мы расскажем, как сюда попали. И, быть может, наш рассказ убедить сумеет вас, что мы вовсе не бродячие, что хотели жить иначе мы. Бездомные коты и кошки. Вот вы, кошечка по имени Киса. При каких обстоятельствах прозвучало ваш адрес это ужасное слово «брысь»? Сижу я окошко, и радостные песенки пою. А уж я такая серьезная кошка, а вот сейчас себя не узнаю. Не от сна невозможно удержаться, крокодильная смешит пустоту. Говорят, если много смеяться, будешь плавать потом. Говорят, если много смеяться, будешь плавать потом. Цветочки веселые, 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 и солнечные зайчики вокруг. И когда мы вернемся из школы, мы самый лучший друг. Не от смеха невозможно удержаться, крокодильная смешит пустоту. Говорят, ни с кем много смеяться, будешь плавать потом. Говорят, если много смеяться, будешь плавать потом. Приметно я не верю, но очень верю в преданных друзей. Не хочется давно домашнему зверю найти большого друга поскорей. Мне от смеха невозможно удержаться, крокодильная смешит пустоту. Говорят, если много смеяться, будешь плавать потом. Говорят,
произошло. Мы с своей ребенкой так разыгрались в тот день, что чуть не разбили люстру. А когда Вовка уронил дорогую вазу, пошла его мама и спросила, кто это сделал? Вовка молчал, и мама решила наказать его. Мне стало жаль Вовку, и я сказала, что вазу разбила я. Меня выгнали. Вот и вся история. Скверная история. Вовка поступил неблагородно. Вот ты, наш самый юный друг. Кто ты и откуда? А я котенок Фунтик из квартиры номер 40. Каждый в жизни хочет видеть счастье, ну а я нашел его. И на белом свете, кроме нас, мне не надо ничего или никого. Я не страшусь ненастья, жары и холодов. Пока со мною Настя, я весел и здоров. Я котенок, ярко-рыжий мазь, жизнь моя не как каку. Грусть и радость будет вместе с нас, мы всегда делить на двух или на двоих. Я не страшусь ненастья, жары и холодов. Пока со мною Настя, я весел и здоров.
Ну а я нашел его. И на белом свете кроме нас мне не надо ничего и никого. Да не страшусь меня, жары и холодов, пока со мною настал, я весел и здоров. Я очень люблю свою Настю. Не понимаю, почему она вдруг решила поменять меня на щенка Фантика. Правда, она и раньше меняла рыбок на попугая, попугая на ежика, а ежика на петуха, петуха на ворону. Но я не мог даже и подумать, что она захочет поменять и меня. Я думал, мы были такими близкими друзьями. Вот я и прибежал к вам, дедушка Филофей. Становится апрель, остается от весны ворона. И на много-много лет на душе глубокий свет. Свет друга близкого не запрятать, пони не сказать, не высказать. Становится апрель, остается от весны ворона. И на много-много лет на душе глубокий свет. Свет друга близкого не запрятать, боль не высказать, не высказать. Становится апрель, обмана. Слушая грустные истории моих друзей, я убедился, что не всегда виноваты люди. Иногда и мы бываем неправы. Вот хотя бы взять нашу красавицу Офелию. Всегда причесана, всегда умыта, и так же выглядит ясна, милита моя хозяюшка, красивая тоже. И на меня она, и на меня она, и на меня она.
боялась, чтоб я не заболела и не простудилась. Однажды я начала чихать. Атчих! Будьте здоровы. Спасибо. Так пришлось выпить целую, ложку микстуры. Бррр. Мы с Катей очень дружили, но она вдруг уехала в лагерь на каникулы, а меня не взяла. Попросила за мной присмотреть дедушку Шуру. Но я не хочу жить с дедушкой. Не хочу. Вот теперь ходит дедушка Шура по всем подвалам и чердакам. Ищет любимую кошечку своей внучки. Киса, киса, киса. Офелия. Переживает, а ведь он очень старенький. Офелия. И ходить по лестницам вверх-вниз ему нелегко. Офелия. Да вот он и к нам пожаловал. Не видит. Тут стоит кошечка с голубым бантиком. Не видели. Ну, ладно. Я еды принесу. Кушай, милый. Весь кошачий народ, славу дедушке поет, за его доброту, за вкусную еду. Приносите гости, приносите больше, молока и рыбы, печенье горячее, скажет вам спасибо, ведь здоров наша жизнь. Весь кошачий народ, славу каждому споет, кто окажет нам честь, просит что-нибудь поесть. Приносите гости, погостите дольше, приносите больше, молока и рыбы, колбасы и сала, скажет вам спасибо, даже если мало. Ночь. Мои друзья уснули. А я не хочу спать, хочу гулять. Куда вы? Там же опасно.
смерть. Люди не придают значения. Но как для нас со словом «брысь» связано потеря уюта, тепла, еды и даже жизни. Филофей, не плачь. А помнишь, большую часть нашей жизни прожили мы с нашей бабулей в деревне. Она растила внучку и нас вместе с ней. Но внучка выросла, вышла замуж и продала наша бабуля домик свой. И мы переехали в город. Но когда мы были вместе, у нас все было хорошо. Но не взлюбил нас внучкин муж и решил разлучить. Уговорил он свою молодую жену сдать бабулю в дом престарелых. А как это только сделал, помнишь, нас тут же выгнал. Да. Оказывается, молодым не крепко спится на холодном полу. Ну, раз не спишь, давай поговорим. Мурзик, а ты не рассказывал своей истории. А что мне рассказывать? Я ведь черный кот, и этим все сказано. Люди черного кота не полюбят никогда, И черный кот неудачу не несет, по пятам за ним идет беда. Но кто-то выдумал про нас, это дьявольский рассказ, от него момент сейчас Необычный черный кот, у меня пустой живот, но душа всегда моя. Ша-ла-ла-ла, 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 ша-ла-ла-ла. Шкура черного кота, загляденье красота, от ушей до хвоста, как ночь, ночь, ночь. И в глазах зеленый свет, значит, в сердце злости нет. Всем готовы мы ответ помочь. Но кто
больше нашего, Мурзик. Как нескладно получается. Люди верят в глупые приметы, а бедные животные страдают. Может, ты, кот Плутон, может, ты чем-нибудь порадуешь? Это сейчас меня величает Плутон. А вообще-то я кот Платон. А Платоном теперь называют младенца, который родился моей хозяйке. Да он же не младенец. Подрос, а капризуль остался с пеленок. Однажды хозяйка сказала, что Платон выпил все молоко. Ну, я и выпил. Оказывается, она не мне, а младенцу поменяли одну букву, а изменилась вся моя жизнь. Вот так порой бывает, пара-рура-рура, лишь букву заменяют, пара-рура-рура, и все значение слова меняется в конец. Тебя зовут Платоша, и значит ты хороший. Меня зовут Плутоша, и значит я хитрец. Пара-ру-ра-ра, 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 пара-ру-ра, пара-ру-ра-ра, пара-ру-ра-ра, пара-ру-ра-ра. Но не всегда бывает пара-рура-рура, что же это совпадает, пара-рура-рура, и жизнь не происходит совсем наоборот. Все скажут, что Плутоша не тоже-то хороший, все скажут, что Плутоша друзей не победит. Пара-ру-ра-ра, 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 пара-ру-ра, пара-ру-ра-ра, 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 пара-ру-ра. Поиздевалась надо мной Платоша. Чего только не делал, даже верхом на мне ездил, как будто я лошадь. Однажды даже велел зайти в клетку и кричать «Пудра, пудра». Но я его перехитрил, и он сам оказался в клетке. И за это меня выгнали. Ну и хорошо, лучше здесь жить, чем терпеть эти издевательства.